Всем привет, дорогие зрители! Сегодня я вам покажу, как строится вот такой замечательный камин. Вот он горит и вот не горит. При одном рычаге строится это очень легко. Ну вот я пока начал, уже вот такая вот конструкция. Вот такая вот конструкция. И вот здесь вот мы ставим через блок два раздатчика. Сюда поставим рычаг. И тут роем яму в 3 блока. Сейчас возьму липкий поршень. Липкий поршень ставим вон там напротив, где мы вырыли ямку. И около него ставим адский камень. Теперь надо поставить сюда железный блок и традиционно поставить на раздатчики. Как на раздатчике поставить редстоун, я вам покажу. Нажимаем клавишу Shift, зажимаем и ставим редстоун. Теперь надо поставить красный факел вот сюда. Мы тоже нажимаем Shift и ставим на раздатчик. Все, готово. Теперь остается пополнить только раздатчики, огниво. Сейчас вот огниво. Вот. Давайте их пополним. И все, наш замечательный камин готов. Нажимаем, у нас включается камин. Выключаем, выключается. На сегодня это все. Пока. И подписывайтесь на мой канал. Звоните по скайпу.